Привет. Пойдем, Сибирска. Вот это мой кабинет. Пойдем. Лебедева Галина, специалист мягких коммунальных техник. Техника остеопатии, техника компрессуры, вакуумная компрессура. Поэтому создалась своя авторская методика. Специалист по фейсбилдингу, специалист по эстетике. Ой, столько много знаний, столько много опыта. С этим я хочу поделиться с вами. Посещайте мои видеоуроки, и вы научитесь это делать сами.